Одно единственное требование и просьба. В этом зале, кроме нас с вами, находятся наши дети, наши ученики. И я прошу, давайте мы будем вести себя достаточно корректно, толерантно в отношении друг друга, для того, чтобы мы, как взрослые, показывали пример. У зв'язку з тим, що е, е, зібралася громада, яка е, вирішила зробити суд лічка над директором школи, мені дуже не хотілося е, показувати ці красиві картинки, але я їх покажу. Вчителі, які зібрали батьківську громаду, яка каже, що директор корупціонер і е, вона нічого не робить в школі. І, чи збирає гроші, так от я хочу звернути увагу батьків. Вчителі, так, які так радують, що директор нічого не робить і він взагалі тут, що він тут робить, я хочу, так, да, це ачу. Це називається порча імущества. краску, нет, извините за свою зарплату, я ее красить не собираюсь. И кроме того, я хочу обратить ваше внимание на следующее. Те деньги, которые родители сдают на фонд школы, они должны, обязаны дать отчет согласно закону о благотворительности. последняя часть была самой веселой. Ну, потому что вы же сами видели, да, что, то есть, там, этот отчет, в котором вас в этой духоте держали, там, минимум 25 минут, это полный отстой. А директор вас... Ну, Что я хочу сказать? Вот то, что мы здесь послушали, это были общие праздники. Я смотрю, что здесь два лагеря. Одни почему-то за, одни почему-то против. Против чего? и против. За что? Я не пойму. А что? Вас устраивает образование, которое дает эта школа. Вы yeah! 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 сначала регистрируются все желающие для того чтобы не сказали что лишний билет не вкинули каждый пишет фамилию имя отчество класс в котором занимается его ребенок и но ну, это голосование билетень абсолютно чистый ну, это... были первый сейчас второй пишет. да вы пишете какой в этом учебном году класс и виражають вони діяльність директора Харківської загальноосвітньої школи першої третій ступені номер 67 Харківської област Харківської міської ради Харківської області Носатюк у 2014-15 навчальному році. вважаємо задовільною. Вони мають три варіанти відповіді так, ні і утримують. Маленький микрорайон нет никаких вопросов директору лично. Да, мы тут все живем, мы друг друга і не можна сказати, що це точно вот ну, однозначно нет. Просто, видимо, кто-то метит конкретно на это место. Никаких поборов насильных у нас нет в школе. Никаких проблем... Э но проблема есть, наверное, в любой школе. Никаких проблем по отношению к детям. Основным составом тоже нет. Педсостав – это в основном выходцы из этой же школы, которые здесь живут. И прекрасно, те, кто, те родители, которые хотят, чтобы их дети учились, их дети учатся. И коллектив в этом помогает. И мы на улицах встречаемся, и все говорят, вы там обратите внимание. То есть нет проблем на самом деле. Надо раз... Вот в данном случае просто эта проблема раздута. Но я думаю, что это наша общая проблема. Не только проблема как бы, директора, которая на ну, самом деле э, надо понимать, что еще школа маленькая. И найти учителей, для, у которых нагрузки будет 2 часа в неделю. Вы попробуйте еще. Вот, то есть э, у меня много знакомых учителей, которые говорят, да никто не будет ездить на другой конец города по совместительству работать в этой школе, потому что нет нагрузки. Мы деньги пришли зарабатывать. Зачем нам это надо? Здесь происходит другое. Да, пришла в другую школу. Почему? Мне не нравится учиться. Почему не нравится? Ну, не знаю, за директора. Ага. То есть ты не хочешь, чтобы директор? Когда мы начали выучать, то Виявили, що дійсно порушення є, що батьківський актив, чи як його називають, комітет да, рада закладу залучає кредити без узгодження з іншою батьківською громадськістю, змушує сплачувати за ці кредити. При цьому у нас є свідчення, що кредити ці оформлювалися оформлювались на працівників закладу, зокрема на завгоспа, який не має жодного відношення до батьківського активу. Зараз на підставі тієї інформації, що у нас є, була подана заява до Ленінського РОВД з проханням провести слідство щодо цих кредитів. Ми сподіваємося, що сьогоднішня конференція вона поставить крапку у тих спорах да, між. Чи заслуговує директор довіри громадськості, чи ні? Я думаю, що громадськість висловила свою думку, і це буде враховано. Але те, що розслідування необхідно проводити, це ми будемо обов'язково на цьому наголошувати і слідкувати дуже ретельно за ходом цього розслідування. Когда учителя и родители вышли на пикет, когда это все произошло, после этого директор сказала, что нагрузку им больше 18 часов не даст никому. То есть от нагрузки зависит зарплата. То есть учителя люди подневольные, у них нет выхода. Вы знаете, я хочу вам сказать, что с директором мы только боремся один год. А до нас это началось еще с восьмого года. Это насколько длинная цепь событий, потому что были многие прецеденты, дети травмы получали, с лестниц падали, это нигде не фиксировалось. Ну, то есть ну, много всяких вот этих вот нюансов, поэтому там переписка сумасшедшая с И поэтому учителя видят, что с восьмого года нет результатов. Это сколько? Семь лет уже, да, это все длится? Потому они сделали выводы, что им нужно остаться с директором в ее лагере. А с нами остались уже идейные, которым действительно обидно из-за нас, из-за учеников, которые потом оскорбляют на уроках и так далее. Вот. И, только что подошли детки, жаловались, что они подошли в магазин, что-то там водичку себе купить, либо еще чего-то. Два учителя сказали им, ищите себе новую школу, так как ваши родители выступают против директора. Мы предупреждали департамент о том, что возможно Возможно будет такая ситуация, что попытаются сорвать выборы. Нам предупредили, что вне зависимости от того, хоть директор будет, хоть будет администрация, просто отчитается. Отчет директора есть. Родители остались незадоволены тем фактом, что не отчитался голова Батильской Рады, поскольку она отвечает за наши непосредственно внески. А сейчас мы... Вот делаем копии протоколов с завершающим этапом и будет подано клопотание до департамента освиты на предмет не заключения договора с Насатюк Ириной Викторовной на следующий учебный год. Родителями такое решение было принято единогласно. Всем спасибо, до свидания. А вам заявление по поводу учителя, что это смог вам в понедельник прийти, да? Хорошо.